Привет, товарищи. Товарищ нам прислал статью коммунистической партии Великобритании, но не той, которая не коммунистическая, как наша КПРФ, а которая марксистско-ленинская партия Великобритании. И вот я сделал перевод, и я его зачитаю и на русском, и на английском, потому что у нас, по крайней мере, один англоязычный человек точно смотрит мой канал. Итак, статья «Hands off Belarus. Руки прочь от Белоруссии». What is motivating the latest attempted regime change operation in Europe? Что является движущей силой последней попытки смены режима в Европе? On 9th of August, Belarus went to the polls to decide which out of 5 candidates should be chosen as president. The announced winner was the incumbent Alexander Lukashenko with 80% of the vote. His nearest rival, Svetlana Tikhanovskaya, attracted just 10%, whilst the other three trailed even further behind. 9 августа Беларусь провела выборы, чтобы решить, кто из 5 кандидатов должен стать президентом. Победителем был объявлен текущий президент Александр Лукашенко, набравший 80% голосов. Его ближайшая соперница Светлана Тихановская набрала лишь 10%, при этом остальные 3 кандидата отстали еще сильнее. Opposition activists accused former collective farm boss Lukashenko of rigging the election, as they have done routinely in every election since he was first voted back in 1994. In the weeks preceding this most recent election, the opposition worked themselves into a lather over the decision of the Electoral Commission to exclude from candidacy a number of oppositionists. Активисты оппозиции обвинили бывшего председателя колхоза Лукашенко в подтасовке выборов, что они неизменно делали каждый выбор с тех пор, как его первый раз избрали на пост президента в 1994 году. За недели, предшествовавшие последним выборам, оппозиция с пеной на губах осуждала решение выборной комиссии об исключении из числа кандидатов ряда оппозиционеров. These included the banker Victor Babariko, arrested on 18th of July on charges of tax evasion and money laundering, keyboard warrior Sergei Tikhanovsky, arrested on charges of obstructing elections, and Valery Tsipkalo, self-exiled since his candidacy was denied. Tsipkalo, no shrinking violet, announced his intention to do a world tour, holding press conferences in Moscow, Ukraine, and the USA to persuade everyone that the election, which hadn't yet happened, was going to be rigged. В их число входил банкир Виктор Бабарико, или Бабарико, Баба Бабариха. Он был арестован 18 июля по обвинению в уклонении от уплаты налогов и отмыванию денег. Так называемый воин клавиатуры Сергей Тихановский арестован по обвинению в препятствовании выборам, или как это правильно юридически. И Валерий Цыпкало добровольно покинул родину после отказа в утверждении в качестве кандидата на выборах. Цыпкало, немало не смущаясь, обвинил о своем намерении отправиться в мировое турне с проведением пресс-конференций в Москве, Украине и США с целью убедить всех, что выборы, которые еще не произошли, будут подтасованы. Жена Tikhanovsky's wife, Svetlana, stood as a candidate in his place. She stood on a single-issue platform, promising, if elected, to hold new, clean elections. In reality, all the opposition candidates shared one simple common aim: the ousting of Lukashenko from the post that he had occupied since 1994 and opening the economy to domination by Western imperialism. Жена Тихановского, Светлана, заняла его место в качестве кандидата. Ее программа сводилась к обещанию, что в случае ее избрания будут проведены новые чистые выборы. По факту все кандидаты от оппозиции преследовали одну простую цель – сместить Лукашенко с поста, на котором тот находился или находится с 1994 года, и открыть экономику для владычества западного империализма.
Tikhanovskaya was presented as a breath of fresh air, having had nil political record and coming across as just an ordinary wife and mum. She served as a handy poster girl for an opposition that all agreed about one thing – Lukashenko must go. Тихановская была представлена избирателям как глоток свежего воздуха, как лицо с нулевым политическим опытом и производила на избирателей впечатление обычной жены и матери. Она послужила хорошей картинкой для оппозиции, которая была согласна в одном – Лукашенко должен уйти. It was on Lukashenko's watch that Belarus in 1999 signed up to a policy of moving towards an integrated union state of Belarus and Russia. In the intervening years, this has remained the theoretical direction of travel, despite periodic tensions between the two countries, and the practical effects of this integration are visible in what the Western media likes to describe as an old-fashioned Soviet-style economy. The fact is, however, that this way of doing things goes some way to answering the basic needs of workers, a consideration which at least in part explains Lukashenko's enduring popularity at the polls. Когда Беларусь в 1999 году начала движение к созданию союзного государства Беларуси и России, президентом был Лукашенко. За последующие годы это движение шло в теоретическом направлении, несмотря на периодические трения между этими странами, но на практике результаты интеграции приобрели форму того, что западные СМИ любят называть старомодной советской экономикой. Однако фактически такой способ ведения дел в той или иной мере способствует удовлетворению базовых потребностей рабочих, и это соображение, по крайней мере, частично объясняет популярность Лукашенко на выборах. Behind all the opposition talk about ending dictatorship and promoting freedom and democracy lies the real intention to transform the country from its role as a defensive buffer against imperialist domination into a colonial outpost of monopoly capital, just like its unfortunate sister Ukraine. За всеми разговорами оппозиции о прекращении диктатуры и установлении свободы и демократии стоит фактическое намерение превратить страну из защитного буфера против доминирования империалистов в колониальный аванпост монополистического капитала, как это было сделано с ее несчастной сестрой Украиной. The opposition wants Belarus to denounce the planned union state and pull out of the CSTO defense union, leaving the country a prey to future NATO bullying. Оппозиция хочет, чтобы Беларусь отказалась от создания союзного государства и вышла из ОДКБ, договора о коллективной безопасности, сделав страну объектом запугиваний НАТО. On the economic front, the opposition wants to sell off state-owned agricultural land and break up the collective farms, giving a leg up to the kulaks and compromising the current ability of the country to feed its own people. Со стороны экономики оппозиция хочет распродать государственные сельскохозяйственные земли и расформировать колхозы, что поможет выйти в люди кулакам и подорвет имеющуюся способность страны кормить собственный народ. State-owned industries are also anathema of the opposition, for whom economic planning is just a hindrance to the free play of private enterprise. Государственные отрасли промышленности также являются проклятием для оппозиции, для которой экономическое планирование является лишь помехой свободной игре частного предпринимательства. And as with Ukraine's Maidan counter-revolution, one has only to scratch the surface of talk about freedom and democracy to release the real stench of underlying fascism, the same bourgeois nationalist itch that impelled the Kiev reactionaries to deny equal language rights to the Russophone citizens of the Ukraine and spark a civil war is likewise afflicting their soulmates in the Belarus opposition, who want to deny the Russian tongue equal status along Belarusian. Кроме того, как и в случае с украинской контрреволюцией на Майдане, достаточно лишь затронуть поверхность разговоров о свободе и демократии, чтобы наткнуться на вонь лежащего в их основе фашизма. Тот же непреодолимый буржуазно-националистический зуд, что вынудил киевских реакционеров отказать в равных языковых правах русскоязычным гражданам Украины и разжечь гражданскую войну, передался их братьям по духу из белорусской оппозиции, которые хотят лишить русский язык равного положения с белорусским.
Не менее возмутительной стала явная демонстрация антиправительственными участниками протеста бело-красно-белого флага, так полюбившегося нацистским коллаборационистам из числа националистов, вместо зелено-красного флага из советской истории. Советские партизаны Беларуси с горечью вспоминают зрелище бело-красно-белого флага, развивающегося над головами рядом с гитлеровскими знаменами. В Украине мы обнаружили те же пристрастия среди любителей так называемой свободы и свастики Майдана. Свастик на Майдане. Sadly, the parallels with Ukraine do not end here. There, the former democratically elected President Viktor Yanukovych was overthrown in 2014 by a fascist coup orchestrated by Western imperialism. He had compromised his position by wavering over whether or not to sign up to a so-called association agreement with the imperialist European Union. At the last minute, he unexpectedly decided to postpone signing, perhaps in the hopes of securing a better deal by playing Western imperialism off against Russia. If this was his game, he badly miscalculated. His tactical dithering just opened the door to the Maidan protest movement and the ensuing fascist coup. К сожалению, параллели с Украиной здесь не заканчиваются. На Украине в 2014 году ранее демократически избранный президент Янукович был свергнут в ходе фашистского госпереворота, устроенного западными империалистами. Он скомпрометировал свое положение, проявив колебания по отношению к вопросу о подписании так называемого соглашения о сотрудничестве с империалистическим Евросоюзом. В последний момент он неожиданно принял решение отложить его подписание, вероятно, надеясь выгадать себе лучшие условия, столкнув западный империализм с Россией. Если его маневр состоял именно в том, то он жестоко просчитался. Его тактическая нерешительность лишь открыла двери протестному движению Майдана и последовавшему за этим фашистскому перевороту. Lukashenko is not the blundering despot he is portrayed to be in the imperialist media. On the contrary, he is a shrewd political leader with a strong grasp of the geopolitical realities that shape the choices Belarus must make if it is to survive and prosper. Russia, China, and Turkey all broke ranks with the international community, quote unquote, congratulating the president on his re-election, with President Xi Jinping in particular pledging to carry on improving bilateral ties. Лукашенко не примитивный деспот, каким его изображают в империалистических СМИ. Напротив, он проницательный политический лидер с четким пониманием геополитических реалий, которые формируют те пути, по которым приходится идти Белоруссии, если она хочет выжить и процветать. Россия, Китай и Турция вместе выступили против так называемого международного сообщества, поздравив президента с переизбранием, а президент Си Цзиньпин, в частности, дал обещание продолжить укрепление двусторонних связей. It will be remembered that last December the China Development Bank granted Belarus a loan of roughly $500 million. It is clearly in Minsk's interests to keep all its trading options open. Стоит вспомнить, что в прошлом декабре Банк развития Китая выдал Беларуси кредит в размере около $500 миллионов. Очевидно, что в интересах Минска иметь в запасе несколько вариантов торговых соглашений и не торопиться с их заключением. However, it is of great importance that Belarus should never lose sight of who its real friends are in an unstable world, given its strategic location. Unfortunately, even the level of political sophistication undoubtedly possessed by the current leadership may not be enough to avert the unpredictable consequences of trying to run with the hare and ride with the hounds. Однако очень важно, чтобы Белоруссия не теряла понимание того, кто является ее настоящими друзьями в нестабильном мире, учитывая стратегическое положение страны. К сожалению, даже искушенности в политике, несомненно присущей текущему руководству страны, может быть недостаточно, чтобы предотвратить непредсказуемые последствия попыток служить и вашим, и нашим. One of the key economic relationships with Russia is to do with the oil industry. For a long time, and again this has Ukrainian echoes, Belarus has enjoyed the supply from Russia of cheap oil, both for its own energy needs and also to be refined in Belarus and sold on.
Recent changes in Russian taxation arrangements have reduced this effective subsidy, though Russian oil will still be supplied at below the world market rates. Одной из ключевых сторон экономических отношений с Россией является нефтяная промышленность. Долгое время, и вновь тут слышим мы эхо украинских событий, Белоруссия располагала поставками дешевой нефти из России как для нужд энергетики, так и на переработку и для дальнейшей перепродажи. Недавние изменения в налоговых соглашениях снизили размер этой эффективной субсидии, хотя российскую нефть будут продолжать поставлять по цене рыночной. Arguments about the price of oil triggered a temporary halt in deliveries in January. Although it all got sorted out by April, U.S. Secretary of State Mike Pompeo had paid an official state visit to Minsk in March, and in May he announced with a flourish the departure of the first shipment of U.S. crude oil amounting to 80,000 tons. He bragged, "This competitive deal by U.S. energy trader United Energy Trading with the assistance of U.S. firm Getka and their Polish partner Unimart strengthens Belarusian sovereignty and independence." Споры о ценах на нефть в январе вызвали временную приостановку поставок. Хотя в апреле вопрос был решен, в марте госсекретарь США Майк Помпео совершил официальный визит в Минск, а в мае Помпео во всеуслышание объявил об отправке первой партии товарной нефти из США в размере 80 тысяч тонн. В своей хвалебной речи он заявил следующее. Данная сделка от Energy Trading при поддержке компании США Getka и ее польского партнера Unimart укрепляет независимость и суверенитет Беларуси. US imperialist respect for the sovereignty and independence of small countries is, of course, legendary. Belarus is also pressing on with building pipelines that will enable it to access crude oil from elsewhere, and is bringing in tankers with non-Russian cargoes, including a shipment from Saudi Arabia. Уважение империалистов США к суверенитету и независимости маленьких стран, разумеется, баснословно. Белоруссия также энергично продолжает работу по постройке трубопроводов, которые позволят получить доступ к товарной нефти из других источников, и организует поставки танкерами не из России, в том числе партии нефти из Саудовской Аравии. None of which necessarily need fundamentally undermine fraternal relations between Minsk and Moscow. Trade is trade, and Belarus must make its own mind up over which deals best serve the national interest. Ничего из этого не подрывает основ братских отношений между Минском и Москвой. Торговля есть торговля, и Беларусь должна принять решение о том, какие из сделок лучше всего соответствуют ее национальным интересам. More worrying is the hornet's nest Lukashenko kicked over by his wild allegations about 33 Russian private security employees intercepted at Minsk airport whilst waiting on a forward flight to Turkey. Гораздо большая обеспокоенность вызывает то осиное гнездо, фигурально выражаясь, которое разорил Лукашенко своими дикими утверждениями о перехвате 33 работников частного охранного предприятия в Минске, ждавших перелета в Минском аэропорту, ждавших перелета в Турцию. By claiming bizarrely that these men, openly tucked up in military fatigues, were off on some cloak and dagger adventure to whip up chaos and dissent ahead of the election, the president only exposed himself to ridicule. There can be no doubt that foreign hands were active in the run-up to the election and are redoubling their activity in its bloody aftermath, but not from the direction the re-elected president appeared to suggest. Сделав странное заявление о том, что эти люди, одетые открыто по-военному, собирались совершить некую таинственную шпионскую авантюру по внесению хаоса и раскола в преддверии выборов, президент лишь подверг себя насмешкам. Нет сомнений в том, что в предвыборной гонке поучаствовали чьи-то руки из-за рубежа, а вслед за кровопролитием, совершившимся по окончании выборов, эти руки удвоили свою активность, но они появились не с того направления, на которое указывал президент Беларуси. Happily, a post-election briefing to the president from the defense ministry suggests that the president and the army are under no illusion about the real possibility of an external military threat being launched by imperialism, trying to take advantage of the domestic crisis to create another Ukraine or worse. К счастью, после выборов Министерство обороны заявило в своем отчете, что президент и армия не питают иллюзии о реальной возможности внешней военной угрозы со стороны империализма,
представители которого делают попытки воспользоваться кризисом внутри страны для создания еще одной Украины или чего-то еще более худшего. The Defense Ministry reported that NATO exercises have been deployed in Poland with over 500 US cavalry soldiers and 70 US armored units having already pitched up in Dravsko-Pomorsк and another 1,500 troops expected soon. Meanwhile, in Latvia, a Canadian-led NATO battalion group has been deployed in Kattegat. NATO warplanes are sitting on an airfield in Lilvarde, and there are 3 NATO bases established near the Belarus border. Министерство обороны сообщило, что в Польше были развернуты учения НАТО, в их числе более 500 солдат мотопехоты, 70 единиц бронетехники США, которые уже прибыли в Дравско-Поморск, и еще 1500 военнослужащих. Прибытие ожидается в скором времени. Тем временем в Латвии, в Кадаге было развернуто армейское подразделение под командованием Канады. Военные самолеты НАТО находятся на военном аэродроме в Лилварде, а вдоль белорусской границы стоят 3 базы НАТО. It is also reported that Lukashenko has discussed the situation with Russian President Vladimir Putin and has been assured of a joint response to any external aggression. Также сообщается, что Лукашенко обсудил ситуацию с российским президентом Владимиром Путиным и был заверен в совместном реагировании в ответ на любую внешнюю агрессию. The enthusiastic imperialist support for the attempts to unseat Lukashenko and the dire consequences the success of such attempts would have for the Belarusian working class were explained by Henry Foy of the Financial Times in an extraordinarily frank article. Энергичная поддержка империалистами попыток сместить Лукашенко с должности и печальные последствия успешности таких попыток для рабочего класса Беларуси были описаны журналистом Генри Фоем Московского бюро Financial Times в написанной им с невероятной прямотой статье. The strongman leader who has ruled his post-Soviet state as if the Soviet Union never collapsed has resisted Western liberalization efforts. State-run enterprises, such as the Minsk tractor plant, account for 70% of the country's $60 billion economy. Авторитарный руководитель, который правит постсоветским государством так, будто бы Советский Союз никогда не распадался, сопротивляется попыткам западной либерализации. Государственные предприятия, такие как Минский тракторный завод, составляют 70% 60-миллиардной экономики страны. The decision for those big state-run businesses to rebel against him was a turning point in a wave of popular unrest that began this month with protests over Mr. Lukashenko's disputed election victory. But if he's ousted, the future of many of them will be thrown into doubt. Решение о восстании этих больших государственных предприятий против него стало переломным моментом на волне протестов, которая поднялась в этом месяце в связи с оспариванием победы господина Лукашенко на выборах. Но в случае его смещения будущее многих из этих предприятий будет подвергнуто сомнению. While many of the businesses are outdated, inefficient, and would probably require more cash to modernize than they would pay out in returns, others could be ripe for private investment if a different administration took charge. В то время как многие из этих предприятий устарели и являются неэффективными и, вероятно, потребуют больше наличных вложений для их модернизации, чем удастся от них получить прибыли, другие могут оказаться подходящими для инвестиций, если на них сменить администрацию. Belneftekhim, the sprawling state oil refiner, exports more than $7 billion of petroleum products each year to some 70 countries and is a critical part of the infrastructure that ensures the flow of crude from Russia to Europe. Белнефтехим, крупная компания по переработке нефти, экспортирует нефтепродуктов на более чем $7 миллиардов каждый год в 7 стран мира и играет важную роль в инфраструктуре, которая обеспечивает поток товарной нефти из России в Европу. State-owned Belarus Kali accounts for 20% of the world's production of potash, which is used to make fertilizer, and exports $2.75 billion of it a year. Belarus is one of the world's largest manufacturers of mining equipment and heavy-duty trucks, and the country is the world's largest exporter of dairy products per capita. Belarus's skilled population will be a boon if its economy opens up. 19th of August 2020. Государственная компания Беларусь Калий производит 20% калия во всем мире.
который используется для производства удобрений, и экспортирует его на, и, по-моему, взрывчатки, и экспортирует его на 2,75 миллиарда долларов в год на сумму. БелАЗ – один из самых больших производителей горнодобывающего оборудования грузовых автомобилей большой грузоподъемности, а также страна является одним из самых больших экспортеров молочной продукции на душу населения. А квалифицированное население Беларуси станет сущей находкой, если экономика станет открытой. Смотри публикацию от 19 августа 2020 года. Such opportunities for imperialist profiteering. Get rid of all those workers eating up all the profits and keep going on minimal staff. Only those enterprises can provide monopoly returns. Mr. Foy goes on to complain that unless the Belarusian government changes hands, Russian and Chinese investors will elbow Western investors out of the way. Сколько здесь возможностей для империалистического обогащения, избавиться от всех этих рабочих, которые съедают всю прибыль, и оставить на минимальных ставках только те предприятия, которые дают прибыль монополиям. Господин Фой далее жалуется, что если не произойдет смены руководства в Беларуси, российские и китайские инвесторы потеснят западных. Hands off Belarus. Руки прочь от Беларуси. На этом все. Пока.